Юлія Толбачова волонтер, нагороджена орденом княгині Ольги третього ступеня. Піски Авдіївка, Мар'їнка, Водяне, Щастя, Лутугине, Дебальцеве попасна. За півтора роки 41 поїздка в зону Атео. Куди, куди? Сюда, сюда. Сняла І... тисяч тут? Ну, да. Юля, а? вот что ты тут делаешь, девушка приехала на передок. Адреналина не хватает. Не сидится тебе дома восемь с половиной месяца. Сумасшедшие, сядь. Чем бьют? Братые. Мины, Братые. мины, мины. А? военные говорят, это обезбашенный волонтер, который приехал. Когда приезжаешь туда, это слова благодарности, которые не говорят, они постоянно говорят спасибо, не миллион раз говорят это спасибо. И Бывает начинают прикалываться, знаете, начинают аж вот так вот кланяться и там, ой, спасибо, спасибо, там особенно когда привезешь что-то такое, что вот хотели они, и поэтому жизнь полностью меняется, то есть ценности, переосмысление ценностей идет, и полностью все меняется, все в другую сторону, переворачивается полностью. Ретрицы вот это вот градина упала в песках, прям возле, он даже с Донецкой землей. Эта штука упала тоже. Дом разнесло, часть дома разнесло, упала. Вот это флаг с аэропорта. Это небо. Есть такая позиция, там небо в Песках. Она держит. Аэропорт. Вот этот. Тоже ребята подарили, вот тут вот это прямое попадание танковое. Мальчишка со Львова. Ему 21 год, с 24-й бригады. А самое страшное, это было, когда он меня взял за руку, и у меня никогда его глаза не уйдут когда он меня взял за руку, сдавил и говорит, "Поклини, что ты приедешь встречать победу во Львов с 24-й. -го". Я говорю, да, я приеду, Юра, обязательно приеду. Хотя я видела, что он уходит, он умирает, потому что кусок мины торчал у него в шее. У него было внутреннее кровотечение, и кололи обезболивающее тогда. А, все делали. Нельзя было спасти. Были тяжелые раненые тогда ребята. Это разное было. Ну вот и глаза этого мальчишки никогда не забуду. Юля, что на этот раз привезла? Да тут много всего. Разгружаться надо быстро. Серко, а если волонтеры не возили, не помогали? Ну кто-то обеспечивает, кроме волонтеров. Просто когда первый раз приехала, видела, как выгружалась эти глаза ребят. Видела, нету бронников, нету касок, ничего нету. Знаете, и все надо. Все, буквально все надо. Вот так же, как и сейчас. Вот приезжаешь, то есть пошла новая волна мобилизации, и надо все. Только сейчас намного тяжелее, потому что тогда люди откликались, очень хорошо отвлекались, помогали, потому что ну, не было еще такой ситуации у нас в стране. Вот. А сейчас очень и очень тяжело. Тяжело, потому что а, объявление перемирия, как у нас правительство говорит, перемирие там нет перемирия, там война. Стрелы идут минометами 120-ми. Ребята также подрываются на минах. Ребята получают ранения и миномет. Мы очень хорошо активизировали снайпера, ночью работают. Поэтому люди должны понять, что перемирия нету как такового. Нет никакого перемирия. Надо помогать ребятам. Потому что, понимаете, я уже много раз об этом говорила, что у нас в стране 50% понимают, что есть война. А 50 не понимают. Они считают, а, меня это не коснется. Коснется, рано или поздно коснется. Коснется всех эта война, и поэтому надо помогать, чтобы она, не дай бог, чтобы она сюда не пришла и не коснулась нас всех. Едем по Дебальцево. 9 утра, город совершенно пустой, вообще никого нету. Все разбито, Город вымерший, полностью едем в госпиталь. По дороге ложились мины, прям по дороге конкретно обстреливают. Было такое, что и погибали, и раненых таскала, и колола, и, и перевязывала. Было такое, что меня прикрывали ребята, когда убегали из одного дома в другой. Меня капитан один прикрыл, и осколки по нему прошлись, когда мы убегали. В подвалах сидели, не могли вылезти, потому что минометы грады обстреливали. Ребята находились в Лутугина. А база была на счастье мы машину оставляли в счастье перегружали делали э, не я делала а то есть под меня делали конвой собирали мы перегружали в два военных урала груз свой гуманитарный ну вот э, нам давали еще э, машины со снарядами надо было вести в Лутугина. мы это везли там буквально 40 километров по полям проехать но было такое мы ехали этих 40 километров 8 часов 40 минут под градами по полям нас привезли ребята наши, танкисты. Место после боя. Это ужас. Да, я общалась с, комендантом Дебальцева, я общалась с мэром Дебальцева. Грек позывной у него по поводу вывоза двухсотых сразу после, после этой бойни, которая была. Ну, ни слова сдержали, дали проехать туда, дали, э, дали, дали сопровождающего, дали возможность поискать людей, но так и не нашли этих людей. Буквально через три дня этих ребят Чернявского и Козыкова нашли в морге в Днепропетровске и оттуда забирали наши ребята. Мы должны объединиться, когда мы объединимся, тогда что-то будет. А пока мы не объединены, ничего не будет с этого. Пока будем разрознены, ничего не будет. Мы должны объединиться, мы должны понимать, что ребята, которые там стоят, понимаете, вот смотришь, 18-19 лет, молодые пацаны. Молодые пацаны, мне настолько их жалко, они ничего в этой жизни не видели. Вообще ничего. Они пошли воевать. Ну, вот принес первые 150 долларов, надо 1000 долларов на машину. 150 долларов на машину. Потому что ребята остались вообще без машины. Недавно я привезла мобиль ребятам на 17-ю танковую врачам ну, в Медроте. Вы даже не представляете радости, которую они испытывали. Они говорят, а это что? Я говорю, это ваша машина, ваша реанимобиль. Все, они уже никуда не ехали. Они сели в нее, они фотографировали. И они сами сидели, вот этот Саша, он сидел и сам с собой улыбался. Это надо было видеть. Я говорю, Саша, ты чего улыбаешься? Он говорит, я не могу нарадоваться, я не могу сдержать эмоции. Буквально через неделю они мне звонят и говорят, Юль, сегодня плюс три спасенные жизни. Через день опять мне звонят плюс один. То есть спасенный еще человек. Так это нету как бы боевых действий особо. Это с места боя Нижняя Лозовая между Новогригорьевкой и Нижней Лозовой. Это я забрала. Это рожок от автомата. Это бинокль. Что осталось от бинокля? С разметочной сеткой. Он стоит где-то тысяч шесть, наверное, семь. Ну и как-то. Это что осталось? Можете представить, как оно все горело, если он заплавились патроны, даже заплавились все. Приезжаешь туда, уже радуешься, понимаешь, радуешься, потому что они все живые, это это радует тебя. Очень много, потому что у меня получалось раньше каждые, каждые 10 дней поездка, сейчас каждую неделю. Бывает такое, что приезжаешь и сразу уезжаешь. Ну, очень много, я не считаю это. Подходят, бывают, особенно когда выходишь со спортоваров, я там постоянно покупаю ребятам тактические перчатки, карематы, спальники. И когда поставляю машину, начинаем грузить, вот кто-то проходит, бывает деньги сразу, ой, вы волонтер, говорит, вот возьмите деньги. Я говорю, нет, вот магазин, пойдите купите сигарет, ребята. то а если мы будем равнодушны, все прекрасно понимают, что флаг ДНР будет тогда висеть над Верховной Радой. И тогда мы будем кусать локти. Очень многие, понимаете, бизнес-структуры, предприниматели, приходишь и говоришь, что вот нужна помощь, нужно... Смотрят как на идиотку. Мы помогаем, мы даем, мы то... Знаете, хотя ты знаешь, что не помогает. Потому что люди, которые помогают, они, их, им не надо говорить, их не надо просить. Они сами, вот ко мне приходят в магазин, сами люди и говорят, они не спрашивают, когда я еду, нет у меня, я в поездке, нет, они все равно приносят. Вот там пачку сигарет, но не принесут, понимаете? Была такая бабушка, принесла 20 гривен. Я говорю, я у вас не возьму, она обиделась, ушла. Я думаю, Боже, чего ж я не взяла, я ее обидела. Она через где-то через час пришла, принесла кусочек сала. Говорит, а це я возьму, я жду тебя. Я говорю, конечно возьму. Бывает, едешь по трассе, машины останавливаются, видят, что на то, может вас заправить, может еще что-то чем-то кто-то побежит сигарет каких-то купит, кто-то еще. Есть люди, которые в основном люди понимают и и так оно и должно быть.